Всем привет! В ремонте Opel Meriva замена передних тормозных дисков и передних колодок. Тормозные колодки с датчиками износа и липкой стороной для лучшей фиксации в суппорте. Тормозные диски Bosch, номер. Так, они не крашеные, покрасим их, чтобы меньше было подвержения коррозии. Все, поднимаем машину, снимаем колеса. перед нами тормозной суппорт. А, сперва для профилактики металлической щеткой очищаем все соединения. Вот так. Так, перед тем, как снимать колодки, нам надо вдавить тормозной поршенек. Делаю вот таким образом. Просовываю отвертку и давлю. Если поршенек без коррозии и повреждений, то он заходит довольно легко. Обращаем в каком состоянии пыльник на поршеньке. У нас он в хорошем состоянии. Все, поршенек залез. Теперь нам надо снять пружину. Ну, если честно, я опасаюсь ее снимать, потому что, с одной стороны, она уже в не очень хорошем состоянии и, возможно, обломается. Я ее, конечно, попробую аккуратненько снять. Ну, посмотрим. Так. Ладно, пружинку эту сниму. Сейчас снимаем колпачки с направляющих и откручиваем звездочкой тораксом 45 -м. если не ошибаюсь да т45 сразу подготавливаем кусочек проволоки чтобы подвесить суппорт чтобы не висел на тормозном шланге так, вставляем, и откручиваем. Так, вот направляющая. Мы ее просто очищаем от грязи, чтобы это направляющая было чисто. И ни в коем случае не смазывайте смазкой. Эта система, вот эти резинки работают на сухую для того, чтобы... Должным образом суппорт отходил от тормозного диска. Если смажете, он будет работать некорректно. Все, снимаем вторую направляющий и снимаем сам суппорт. когда снимал диск, сломался у меня болтик крепления тормозного диска. Вот этот шляпка отломалась. И все. Пытался его сваркой достать. Вот столько у меня было попыток. В итоге у меня ничего не получилось. Аккуратненько посерединке накернил, высверлил и нарезал резьбу. Между прочим, болтиков в комплекте нет. Все, продолжаем. Сейчас это все обрабатываем, покрасим, чтобы не было коррозии и собираем в обратном порядке. Хочу показать старый диск и новый. Старый диск толщина составляет 21 миллиметр, а новый 25. Имейте в виду, что предельный износ дисков 2 мм. То есть новый 25, минус 2, 23. Ступица очищена и покрашена. Защита от коррозии. Скоба суппорта. Обязательно очищайте вот эти полости. Там где колодки ходят. Я зачистил, побивал ржавчину и обработал преобразователем ржавчины. Сейчас такой слой плотный и все будет хорошо. Так, по поводу смазки. Смазываем антискриптной смазкой. Так, вот такая. Смазываем вот эти только вот эти полости и сами колодки. Колодки смазываются. Вот эти полости. Так, болты, которые крепят э, скобу, смазываем графитной смазкой, чтобы в следующий раз они открутились очень легко. Так, суппорт тормозной я вдобил вот такой самодельный приспособой через колодочку. Сам поращине в хорошем состоянии. Пыльник тоже целый. Как я и говорил, что не забывайте, это не смазываем направляющие. Направляющие единственное, что вот от этих загрязнений. Вот обычно скотч брайт для малярки. Очищаем, убираем, чтобы они чистенькие были. Так, все, ставим все обратно. Ну вот, одно колесо собрано. Если еще небольшой нюанс, датчик износа должен стоять именно так. Не в другую сторону, а именно вот это. Потому что по движению вращения флажок именно должен стоять так, чтобы когда изнашивался он шкрабл, звенел. Потому что если в другую сторону поставить отсюда, он будет его закусывать и звука никакого не будет. Вот так. Вот так все выглядит все осталось правая сторона и все а на этом видео буду заканчивать так да, кому не сложно подписывайтесь на мой канал надо количество подписчиков мне насобирать все всем удачи в ремонте пока